Всем привет! Меня зовут Верисали и со мной рейдит легко. В этом видео вы узнаете, как убить Унсока в героическом режиме сложности. Приятного просмотра! Для убийства босса в десятке вам понадобится 2 танка и 2-3 хила, в 25-ке 3 танка и 5-6 хилов. Ключевая механика всего боя – воятель жизни. Унсок превращает одного из игроков в янтарного мутанта. Мутант считается враждебным к игрокам, и у него есть полоска энергии. Если она заканчивается, игрок погибает, а мутант начинает убивать рейд. У превращенного игрока есть следующие способности. Первое – янтарный удар. Мощный удар, вешающий 15-секундный дебаф, увеличивающий получаемый урон на 10%. Дебаф стакается, нужно стакать этот дебаф на боссе и не давать стакам спадать. Второе – борьба за контроль. Мутант пытается периодически самовольно скастовать янтарный взрыв, мощный ОЕ по всему рейду. Эта способность прерывает каст ОЕ, но расходует 8 единиц энергии. Всегда прерывайте каст. Третье – поглощение янтаря. Выпивает лужу янтаря, восстанавливает энергию, но увеличивает текущий максимальный хп. И четвертое – это освобождение. Возвращает игроку нормальный облик. Можно применить только если у мутанта ниже 20% здоровья. У босса 3 фазы. Во время первой фазы танки спускают босса с лестницы и все просто бьют босса. Время от времени босс будет использовать янтарный скальпель, кидает луч в случайного игрока, который оставляет огненную дорожку на полу. Если этот луч кастится в вас, вам просто нужно его откайтить. Из огненного следа на полу появляются мобы, живые янтари, слизни, которые в момент своей смерти кастят АОЕшку, а также резают другим слизням 40% хп. Поэтому попросту их убиваем. После их смерти на полу появляются лужи янтаря. В КМ-режиме капли будут резаться каждые 30 секунд, то есть вставать вместо луж. Их нужно постоянно заливать АОЕ уроном. Также босс кидает в рандомного игрока развитие паразитов. Если вы милик, обязательно должны убежать с этим дебафом из милизона, чтобы вас не хилили. Так как чем больше хила поступает в человека с дебафом, тем больше этот дебаф начинает тикать по нему. Не забывайте прожимать под этот дебаф свои личные сейвы, чтобы хилы вас меньше хилили и не стакали на вас кучу урона от дебафа. Также в рандомных игроков будет брать в контроль, они станут враждебными. Задача рейда – пробить игроков до 20% хп, чтобы законтрольный смог нажать кнопку 4 и освободиться от контроля. Во время контроля у вас изменятся кнопки и будут доступны с 1 по 4, а также появится энергия. Если энергия кончается и вы не вышли из контроля, вас убивает. Ваша кукла будет самовольно ходить по рейду и кастить взрывы. Не забывайте, что после кика каста куклой она получает на 100% больше урона. Кнопка 1 – это стакать получаемый боссом урон, а также сбитие каста янтарного взрыва на второй фазе золотому боссу. Кнопка 2 – это сбивание каста взрыва самому себе, стоит 8 энергии. Как только видите, что ваша кукла кастит взрыв, нажимаете двойку. Заранее не нажимать только в каст. Когда ваша кукла кастит, кроме двойки, вы не можете ничего нажимать, поэтому сначала кикнули каст себе, только потом делаете что-то другое. Кнопка 3 – это пить лужу. Напомню, после смерти капель на полу появляются лужи, в нее просто встаете и вам восстанавливается энергия, если вы прожмете тройку, стоя в луже. До третьей фазы пьет лужи только вечная кукла, об этом чуть позже. Также обратите внимание, что при выпивании лужи вам не только резает энергию, но и хп. Кнопка 4 станет доступна только тогда, когда здоровье вашей куклы опустится до 20% хп или ниже. Итак, на первой фазе нужно играть немного иначе, чем в обычке, в зависимости от вашего ДПС. Решайте, какая одна кукла будет вечной, то есть всегда будет пить лужи. В моем случае это была третья кукла. Первые две куклы мы выбивали. Самое важное, обратите внимание на таймеры. Сначала идет скальпель, потом кукла. Куклы обязаны всегда продлевать стаки на боссе и не терять их на первой фазе. Третья вечная кукла – это у нас третий танк. Сидит просто на боссе и до конца боя с ним стакает плюс урон
только на боссе. Никуда не отвлекаясь и постоянно ходит пополнять свою энергию, выпивая лужи. Чтобы куклы дольше стакали урон по боссу, пропускаем первый каст взрыва двумя первыми куклами. Под него сдаем рейд-сейвы. Итого, первая кукла должна настакать на боссе 7-8 стаков. Вторая кукла также 7-8. Итого, под вечную куклу на боссе уже будет 14-16 стаков. Две куклы настакали, мы стопали урон. Ждали скальпель и третью вечную куклу. И только после этого переводили босса на вторую фазу. Как только у босса 70% хп, он укрывается щитом и вызывает большое янтарное чудовище. Я его называю золотом. Танк должен сразу забрать его на себя, а весь рейд дамажить золотого. Во время второй фазы законтрольные игроки должны следить за кастом золотого босса и кикать ему каст первой кнопкой. Если получается так, что совпадают таймеры двух взрывов куклы и золота, то сначала жмете 2 и кикаете себе, далее 1 и кикаете золотому боссу. Весь рейд выбивает из контроля своих, кроме вечной куклы, потом бьет золотого. Обратите внимание, что на кнопку 1 есть КД, поэтому когда до каста золотого босса остается 12 секунд или меньше, не нажимайте кнопку 1 ни в коем случае, иначе пройдет каст взрыва по рейду. Помимо этого, золотой босс будет топать в мили-радиусе и кидаться танком в случайных игроков. Во время второй фазы РДД и хилы не стойте под боссом, а под бросание танка второй танк должен перехватить золотого, чтобы он не бегал по всей комнате. Также продолжает кидаться скальпель. Нужно отбегать луч и кидаются паразиты. Жмем сейвы. Новые куклы должны стакать уже плюс урон только на золотом, а вечный танк только на боссе. Со слизнями, если они к вам прицепились, заходите в милизону, чтобы вечной кукле было удобнее пить лужи и стакать урон на боссе. Кратко, вторая фаза выглядит так. Кого-то взяло в контроль, его до 20% хп опустить, он кикает себе касты и каст боссу. Выходит из контроля и все повторяется. Танки забирают золотого под пинки. Все уешат слизни и не стоят в лужах. Слизней нужно убивать обязательно, иначе вечной кукле не хватит энергии. Она умрет, стайки спадут, это будет автоматический вайп. На 30% золотого сдаем БЛ, после смерти золотого начинается фаза 3. На третьей фазе босс получает баф янтарная мутация. Контрольщиков уже не выбиваем, они по КД жмут единичку на босса и стакают ему, плюс получаемый урон себе кикают каст взрыва двойкой. Смотрят за энергией. На третьей фазе лужа ресает 50 энергии. Подошел в лужу, нажал тройку, попил, снова бьешь босса единичкой. На последней фазе босс все чаще контролит игроков и скальпель больше не будет кидаться. То есть лужи на последней фазе станут ограниченными. Также хилы должны прохиливать АОЕ урон, сгустки янтаря, которые будут лететь по рейду, а куклам будут просто резать хп. Если вы не потеряли стаки на боссе, то убить босса будет очень просто. Ну и в кукле не забываем нажимать правой кнопкой мышки по боссу для автоатаки куклой. Также на третьей фазе босс будет периодически вызывать две янтарные сферы, которые появляются из бассейнов по углам зала. Они наводятся на случайных игроков. Если сфера подойдет к своей цели вплотную, она взрывается, нанося 600 тысяч урона в радиусе 30 метров. Если две сферы соприкоснутся, они пропадут, не причинив никому вреда. Поэтому, если на вас сфера, просто катите ее по большому кругу. Если есть возможность, сведите сферы, чтобы они ударились друг об друга и пропали. Делитесь мнением по поводу сложности этого босса в комментариях и не забудьте поставить лайк под этим роликом, если он вам понравился.